Управлінню житлово комунального господарства та будівництва зільської міської ради передати, АКП Теплоенерго прийняти на зберігання матеріальної цінності, отримані після демонтажу пам'ятника з збаленням договору зберігання. А вдасться зберігати пам'ятник при демонтажі. По суті, дивилися і фотографії, і опрашували людей, які... Його... Демонтували, монтували, значить, ну, приходиться демонтувати на сьогоднішній день. Багато є предложень викупити цей пам'ятник. Ну, я думаю, ми з громадськістю порадимося, як бути в подальшому. А я буду дотримуватись думки і членів виконкому, і депутатів міської ради. І безумовно, самих громадян назову. Тому будемо розглядати всі, всі-всі ті пропозиції, які будуть надходити. По даній ситуації. Тому хто за те, щоб за дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто проти, отримався рішення прийнято. Дякую Снимется плитка, сделается база для автокрана, заедет автокран и будем цеплять кран. Такие вещи делаются у нас впервые, так что посмотрим, что будет, какой кран будет, какая шок техника будет. А как долго планируете? Ничего не планируем. Планируем снимать. На выполнение закона о декоммунизации э и После решения о исключении памятника Ленина из реестра памятников монументального мистецтва начали подготовительные работы для того, чтобы его аккуратно демонтировать и перенести на хранение на территории теплосети. А здесь будем готовиться место для другого памятника. Памятника за загиблим залежность Украины. Если это Лера покажет, я буду счастлив. Я на, на, на YouTube Пришел час. Сегодня помахаем его ручкой и пройдем дорожку. Для истории. Я противник этого мероприятия. Я понимаю, что есть законодательство, и власть вынуждена вступить в такой шаг. Но, тем не менее, я еще раз говорю, мы много в Лозовой построили, а ломать то, что есть, разрушать, ну, много не надо. Я понимаю сложность сегодняшней ситуации, но противник, страшный противник того, что будет сделано. А как вы думаете, у городского головы вообще выбор в этой ситуации был, что делать, не делать? Нет. Он Дійствується глад на сусідствуючого законодавством, і нарушить його нельзя. Ну, я їхала на роботу і подивилася якась техніка, люди з камерами стоять, дівчата знайомі. Думаю, щось не те. Мабуть, будуть знімати нашого Леніна. Ну і зупинилась, вискочила і буду чекати. Чому? Чому? Тому що я знаю, що його давно потрібно було, його не потрібно, він не повинен бути в нашому місті. Його давно ми чекали, чекали, нарешті дочекалися. Я виділив своїх робітників предприятия, які допомогти показувати допомогу, пам'ять. І приїхав по як вони виконують свої. поставлю на История. История однозначно. Чтобы в нашей стране не стали памяти никаким идолам. Посмотреть на этот монументальный момент, наконец-то, как вот избавляемся от пережитков прошлого. Хорошо живу. Ну, я считаю, лучше, чем сейчас. Лучше, чем сейчас. Ну, по крайней мере, я работа вам... была, а сейчас я так, сказал, как... мне надо, не надо меня снимать. Уже организовали. Каву. Да Каву. ну. комфортом, с комфортом. Не говорить. Выполняется закон о коммунизации. А моральная сторона осталась в стороне. Пока ничего не видно, да? купить Ленина. Да, это так. Но я не сторонник идеологии, не ради этого покупала, А как, как произведение искусства хотел купить, сохранить для людей, для города. А так он пропадет. А есть где хранить? Есть двор большой, центр города. Он переместился бы недалеко. Буквально 100-200 метров. Буквально и все. Разницы нет, людям куда приходить. Сюда или... По метру дальше это вы не, не вы тот покупатель который 30 тысяч э, предложил городу за него я больше могу предложить ага. наверное один я покупатель больше покупателя нет я работал в школе сейчас по 8 лет на пенсии а, простите а, очень нескромный вопрос а как учитель на пенсии может позволить себе приобрести памятник ну, э, после этого я чем-то занимался, наверное. Денег мне хватит, и желаний тоже хватит. Лишь бы вы решили мою пользу. Вот поэтому в Европе сначала взрывают, а потом разгребают. Так же самое и тут надо было сделать. Взорвать экскаватором, выгребсти его. И все. И... А щебенку на дорогу. А щебенку в яму. Не кажи. Да вот это отсоединяем, кидаем за рельсу кольцо и за угол колечко. И все, и тянем. Пробуем эту глыбу в голову сорвать.